Время от времени в новостях появляются истории о счастливчиках, которым удалось найти странную субстанцию, продать ее перекупщикам и внезапно разбогатеть. Что же это за вещество и почему оно настолько ценно? С древних времен амбра вызывала интерес и обрастала мифами. В китайских хрониках утверждали, что это застывшая слюна настоящих драконов. Великий Авиценна предполагал, что загадочное вещество извергается со дна океана через подводные фонтанирующие источники. На самом деле все куда прозаичнее. Амбра – это вещество, которое образуется в организме кашалота при раздражении его кишечника. По сути, это его рвота, выбрасываемая в океан, где затем затвердевает и приобретает ценнейшие свойства. Ученые до сих пор спорят, является ли появление амбры патологией или естественным процессом для этих морских гигантов. Но факт остается фактом, в естественной среде ее встречают крайне редко. Статистика показывает, что амбра формируется лишь у одного из 100 кашалотов. Находят ее в виде небольших кусочков, от нескольких граммов до нескольких десятков килограммов. Причем в свежем виде амбра обладает крайне неприятным запахом, но со временем, после контакта с морской водой, приобретает ценные свойства и используется в парфюмерии как фиксатор ароматов. С древности этому веществу приписывали чуть ли не магические свойства. Средневековые лекари рекомендовали его от мигрени, астмы, эпилепсии и даже в качестве афродизиака. В наши дни синтетическая химия предложила заменители амбры, но природный аналог продолжает цениться за свои уникальные свойства. Он используется в элитной парфюмерии для продления стойкости ароматов. Благодаря амбре запах духов остается на коже часами, а иногда и сутками. Основные регионы, где можно встретить амбру, это прибрежные зоны Австралии, Бразилии, Мадагаскара, Индии, Китая, Японии и Новой Зеландии. Иногда ее называют серым янтарем, а ее стоимость может достигать десятков тысяч долларов за килограмм. Однако ее добыча окутана тайнами. Перекупщики предпочитают не раскрывать свои каналы сбыта, а крупные парфюмерные бренды заявляют, что давно перешли на искусственные заменители. Более того, в некоторых странах, например в США и Индии, за сбор амбры можно получить тюремный срок, там ее считают незаконной добычей. Иногда находка амбры становится судьбоносной. Например, в Новой Зеландии женщина, гуляя с собакой, обнаружила на берегу небольшой кусок весом около 500 граммов. Вскоре она продала его за 20 тысяч новозеландских долларов. В Таиланде рыбак нашел 3,5 килограмма амбры, что принесло ему целых 130 тысяч долларов. Однако не всегда такие находки заканчиваются мирно. На Мальдивах две семьи ведут ожесточенную борьбу за 2-килограммовый кусок амбры, который сначала нашел ребенок, а потом его забрали другие взрослые. Дело дошло до полиции и суда. В 2023 году средняя зарплата в Йемене составляла около 130 долларов. Именно поэтому находка группы рыбаков стала по-настоящему сенсационной. Они обнаружили в туше кита огромный кусок амбры весом 127 килограммов. Сначала были споры, кому он принадлежит, но в итоге решили разделить добычу поровну. Для безопасности находку хранили в амбаре под охраной. Покупатель нашелся быстро, он заплатил за морское золото 1,3 миллиарда йеменских реалов, что в переводе составило около 4,5 миллиона долларов. Каждый рыбак получил по 100 тысяч долларов, сумма, которая в их регионе может полностью изменить жизнь. Профессиональных искателей амбры в мире немного. В основном ее находят случайные люди, рыбаки, туристы, просто гуляющие по берегу. Однако цены на это вещество остаются стабильно высокими, достигая 7-15 тысяч долларов за килограмм. Возможно, однажды и вам повезет найти кусочек этого редкого океанского сокровища. Главное, не перепутать его с обычным мусором и знать, куда продать, чтобы не попасть в неприятности.